Всем привет, подписчики канала Пламя. Меня зовут Ян из города Миасса. Вот сложили камин под облицовку с двойным зубом. Ну и дверки стеклянные на две стороны. Ширина 1,4 на 1,4 м, высота 3,16 м. Ниша под подсветку. Вот фонарики с подсветкой диодной стоять. Воздух откроем. Вот только затопили. Ну вот все, там разгорается, дым пошел. Все работает. Сейчас разгорится, еще сниму. Ну, вот сейчас все разгорелось. Сейчас попробуем дверки открыть. Все хорошо работает, ничего не выбрасывает. И жарко. Ну, то есть как бы ни дымления, ничего нет, даже с открытыми дверцами. Все прекрасно фурычит. Олег Михайлович, привет. Я создаю технологии и пользуюсь технологиями. То есть я разработал технологию ракетной тяги в камине и использую ее. Но есть такие люди, которые узнают, что технологии нет после того, как собирают камин или мангал, и он у них дымит. Ну, я вам советую не делать, не экспериментировать, вернее, на себе, а сразу использовать правильные технологии. Так что, друзья, есть проект с ракетной тягой камина. По этому проекту вы с первого раза соберете камин с правильной тягой. И вот я тут в своем камине, который я сейчас собираю, видите, делаю перемычки на шпильках. Все технологии соблюдаю. Технология двойного контура. Холодный фасад. Здесь все будет обкладываться мрамором. Будет очень красивый камин. Спешите приобрести проект с правильной ракетной тягой. Разработан лично мной. Значит, двойной зуб я уже давно разработал. Но и сейчас я продемонстрирую, как работает камин. Технология двойного зуба позволяет добиться тяги именно в верхней части портала, что исключает дымление конструкции. Значит, люди говорят, есть такие люди, которые утверждают, что газовая камера служит для того, чтобы, значит, смешивался воздух, который поступает из трубы и от костра. Он там смешивается и идет уже вверх. Это полный бред, это вообще просто абсурд, будем так говорить. Давайте посмотрим, как начинает разгораться. И вот, собственно говоря, тот зуб, который я говорил, третий, и вон двойной зуб. Ну, уже все загудело. Давайте теперь посмотрим, как работает камин с тремя зубами. Ну, вот видите, да, в верхней части камина затягивается дым. Наглядный пример. Несмотря на плохую погоду, то что ветер на улице. Вот. Ушло из кадра. Это без всяких дров, просто вот бумагу зажег. Что, друзья, вы воочию, как говорится, убедились в том, что камин работает, тяга в нужном месте. Имеются 3D-проекты, мангалы с печами под казан, с коптильными камерами и с духовками. Все мои проекты имеют двойной зуб, рассчитано портал и сечение дымохода. Так что, купив мой проект, вы с первого раза соберете конструкцию с правильной тягой. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем желаю удачи. И, друзья, не проверяйте на себе, получится у вас или не получится. Доверяйтесь сразу профессионалам,
которые потратили годы жизни на изучение технологии. Всем желаю удачи, здоровья, пока.